Всем привет, дорогие мои девушки, дорогие мои мужчины, дорогие мои друзья, подписчики моего канала Таро «Мне это нравится, любовь». Я приветствую вас всех на своем канале и приглашаю вас сегодня на Таро расклад. Сегодня у нас 18 декабря, пятница, день Венеры, день любви. Карта дня для вас. Счастье стучит в вашу дверь. Располагайтесь все поудобнее и будем сейчас смотреть, что же вам принесет сегодня, день Венеры, день любви. Какое счастье уже стучит в вашу дверь. Так, первую карту, которую я выложу, я буду сканировать вас, для того, чтобы вы понимали, что эта информация для вас. Первый вариант — кристалл, второй вариант — аметист, третий вариант — розовый агат. Выбирайте или камни, или карты. 18 декабря, день Венеры, пятница, день любви. Карта дня для вас. Карта дня, карта вечера. Это касается и день, и вечер, и ночь. Карта дня. Счастье стучит в вашу дверь. Так, кто-то сейчас стоит перед выбором, кому-то очень тяжело. Надо какое-то важное решение принять. Уже информация идет. Это касается сферы любви. Слушайте всегда свою душу и сердечко. Оно вам правильно даст подсказку и совет. Так, карта дня. День Венеры, день любви, 18 декабря. Карта дня для вас. Кто вы сегодня? Первую карту, которую я выложу, я буду сканировать вас, чтобы вы понимали, что эта информация сегодня от высших сил для вас. Резонирует с вами все, что я буду говорить по первой карте. Смотрим расклад дальше. Эта информация для вас от высших сил. Если не резонирует, перезагадайте или другой вариант, или расклад смотреть не надо. Если резонации нет, смотреть нельзя. Вы должны понимать, что это общие расклады. Общие расклады резонируют на 60%, на 80%, у всех по-разному, да. Да, бывают такие исключения, что резонирует на 100%, но это должна работать ваша интуиция очень четко. Вы должны считывать информацию. Много от вашей интуиции зависит, как вы считываете информацию. Но бывает, да, что на 100% резонация идет на общем раскладе. Бывает так. Ну а в общем, да, процентов 60-80 резонация идет. Так, первый вариант — кристалл. Кто вы сегодня? Кто загадал? Кристалл. Второй вариант — аметист. Кто вы сегодня? И третий вариант — розовый агат. Кто вы сегодня? Так, и карта дня. Первый вариант. Второй вариант. Карта дня для вас. У вас вышла карта заговоренная. Я добавляю еще одну карту. И третий вариант. Так, и совет для вас от архангелов. Карты мои уже готовы. Совет для вас. Почему-то второй вариант по 2 карты сегодня выходит. Второй вариант — аметист. И совет от вашего ангела-хранителя. Карта дня для вас. Что вам ангел-хранитель сегодня хотел бы передать? Какую информацию? Так, выбираем, настраиваемся, включайте свою прекрасную интуицию, потому что сейчас интуиция ваша работает. Сейчас зависит от вас 50%, как вы будете считывать информацию. 18 декабря, день Венеры, пятница, день любви. Венера у нас — это любовь, это чувство. Карта дня. Счастье стучит в вашу дверь. Какую информацию вам хотят сегодня передать высшие силы через карты Таро? Вот, какое счастье стучит в вашу дверь. 18 декабря. Первый, второй, третий вариант. Выбирайте. И будем сейчас смотреть. Дополнительно какая-то мне нужна будет информация. Я буду брать дополнительно колоды еще для
просмотра. 18 декабря, пятница, день Венеры, день любви. Карта дня для вас сегодня. Счастье стучит в вашу дверь. Выбираем. Так, я думаю, что вы уже готовы. Кто не успевает выбрать видео, можно остановить. Мы поехали. Первый вариант. Кристалл. Кто вы сегодня? Вы сегодня девушки и мужчины, которые ждут какое-то очень важное известие для вас. Очень важное известие. Кто-то из вас получит какое-то известие очень важное, вот, которое поменяет вашу жизнь. Я сейчас дополнительно возьму еще карты. Но здесь вы находитесь в каком-то ожидании какого-то очень важного известия. Это известие касается отношений, любви и семьи. Какое-то вы очень важное известие ждете, а кто-то получит какое-то важное известие. Опять же, это касается каких-то судьбоносных отношений, любовь, семья, чувства. Кто вы? Да, здесь семейный. Вот я говорю, карты подтверждают мои слова. Здесь вы, кто-то из вас получит какое-то очень хорошее известие, которое будет касаться ваших отношений, вашей любви, вашей семьи. Даже проиграется у кого-то из прошлого, от бывшего вашего партнера, с которым вы были в семье, вы получите какое-то хорошее известие. Какую-то новость получите, которая вас будет радовать. Кто-то из вас очень долго ждет этого известия, да, вы находитесь в таком ожидании, да, какой-то новости хорошей, какого-то события хорошего. Вот. Вы сегодня люди, которые стремитесь вперед, вы люди, которые себе ставите цель, и здесь движение, здесь в ближайшем будущем у вас будет какое-то хорошее движение. Вы люди, которые на месте не сидите, движение, работа, дом, семья, зарабатываете деньги. У кого-то работа вас не устраивает, вы немножко расстраиваетесь по поводу работы сегодня, потому что много работаете, а получаете очень мало денег. Вот кто вы сегодня по первому варианту. Резонирует с вами то, что я сказала. Смотрим дальше. У кого-то дорога предстоит очень неожиданно. Здесь какая-то новость, какое-то известие вы получите, которое даже заставит вас, да, как-то вот сдвинуться с мертвой точки. Вот такая еще информация идет. Какие-то судьбоносные перемены сейчас будут входить в вашу жизнь. То, что по судьбе. Так, карта дня для вас. Давайте посмотрим. Ответственность. Вам нужно научиться быть ответственным в отношениях, в любви, в семье, в работе. Вы должны взять на себя, наконец-то, ответственность за какие-то дела, за какие-то поступки, за какие-то отношения. Вот такая вам идет информация сегодня от оракула Сад любви. Это касается сферы любви, отношений и семьи. И работы тоже. Вам нужно научиться быть ответственным. Создай свой день, в котором ты желаешь быть. Делай лишь то, что наполнит тебя светом. И твори. Добавь чуть больше от себя и сил, и воли, и сердца. Эффект бабочки. Сегодня, делая что-либо, наслаждайся. Любое действие будет иметь продолжение. Пусть даже ты не видишь пока этого. Вот такая вам информация сегодня от высших сил через оракул Сад любви. Учитесь быть ответственными и в любви, и в отношениях, и в семье, и в работе. Вот. Многие из вас выйдут из какого-то состояния подвешенности, да. Многие из вас возродятся, как бабочка. Вот. Поэтому здесь вы должны брать ответственность за свою жизнь, за свою семью, за свою любовь, за свои отношения. Сегодня, делая что-либо, наслаждайся. Любое действие будет иметь продолжение. Только вы отвечаете, да, как бы за свою жизнь. Потому здесь нужно брать ответственность в свои руки за свою жизнь, за свою любовь, чувства, отношения, семью и так далее. Хороший совет вам от высших сил.
Совет для вас от архангелов. Фаза Луны. Архангел Ханиил. Обратите внимание на то, как фаза Луны влияет на вашу энергию и достижения. Используйте это в своих интересах. У нас сейчас Луна растущая. Поэтому все ваши планы, все ваши желания, все, что вы себе планируете, желаете, мечтаете, все это будет осуществляться. Вас оберегают высшие силы, вам помогают высшие силы, и все ваши желания, мечты будут сейчас осуществляться. Но вы должны взять ответственность за свою жизнь. Только вы можете изменить то прекрасное, которое вас ждет. Только вы. И совет для вас от вашего ангела-хранителя. Вы под защитой высших сил. Опять же, да, идет информация, что вас защищают и оберегают высшие силы. Ваш ангел-хранитель сейчас возле вас. Вот, поэтому многими из вас сейчас нужно брать ответственность в своей жизни и за любовь, и за отношения, и за семью, и за работу, и зарабатывание денег. Только вы можете сейчас поменять свою жизнь, изменить все то, что вас не устраивает, выйти из негативного, отсечь все негативное и двигаться в счастливое прекрасное будущее, которое вас ждет. Только вы несете ответственность за свою жизнь. Это касается любовь, отношения, семья и работа. Поэтому берите свою жизнь в свои руки, двигайтесь вперед, вас оберегают, защищают высшие силы, ваши ангелы-хранители, архангел Ханиил возле вас и говорит вам, чтобы вы обращали внимание на фазы Луны. Сейчас Луна у нас растущая, поэтому двигайтесь вперед, ничего не бойтесь, ни в чем не сомневайтесь, и все у вас будет получаться так, как вы этого желаете. Вот такая информация для девушек и мужчин, кто загадал первый вариант. Счастье стучит в вашу дверь. Здесь счастье в любви, в отношениях к семье. Кому-то нужно будет принимать важные решения, брать свою жизнь, свою любовь, свои чувства под свою ответственность, делать какие-то шаги, какое-то движение, потому что вы в ближайшее время получите какое-то очень важное сообщение, какое-то важное известие, которое вас подтолкнет двигаться вперед, взяв свою жизнь под свою ответственность. Вам в этом помогают высшие силы, благословляют вас и желают вам удачи, успехи, процветания во всех ваших действиях. Это касается сферы любви, отношений, работы и карьеры. Только вы сейчас в силах поменять свою жизнь. Только вы. Потому что здесь нужно научиться быть ответственным. И все сейчас будет зависеть от вас. Вот такая информация по первому варианту. Кто загадал первый вариант? 18 декабря, день Венеры, день любви. Карта дня для вас. Счастье стучит в вашу дверь. Вы услышали, какие события. Здесь идут перемены в вашу жизнь. Идут перемены в отношениях, в любви, в семье. Вот, новости хорошие будете получать, которые, кстати, это известие будет для вас как таким, знаете, вот волшебным пинком под пятую точку, чтобы вы наконец-то начали двигаться. Взяли свою жизнь под ответственность, свою ответственность, начали отвечать за свои поступки, действия, мысли и начали двигаться. Поэтому здесь ваше счастье в ваших руках. Вот об этом вам говорят сейчас высшие силы через карты Таро. Здесь действительно счастье стучит в вашу дверь, потому что получите какое-то хорошее известие. Вот такая информация по первому варианту. Резонирует с вами то, что я сказала. Принимайте информацию во благо, будьте здоровы и будьте счастливы. Второй вариант – аметист. Кто вы сегодня? Вы сегодня девушки и мужчины, которые любят, которые влюблены. У вас есть отношения, чувства, эмоции, любовь. У кого-то это отношения новые. Вот здесь любовь в ваших руках, чувства в ваших руках, эмоции в ваших руках. Все, что происходит сейчас вокруг вас, вы этому рады, счастливы, довольны собой и довольны тем событием, которые происходят сейчас в вашей жизни. Любовь, чувства, эмоции, амурчики летают вокруг вас. Вот, и вы очень крепко держите свои отношения в своих руках, свою любовь, свои чувства вы очень крепко держите, очень крепко.
такой, знаете, властные люди, вот, очень властные, очень сильные, вот, любите, чтобы был порядок в отношениях, очень страстные, темпераментные люди по второму варианту, поэтому здесь все подконтрольно вам, вот, вы свои чувства, эмоции, как бы, да, любовь, свои отношения держите очень крепко, очень крепко. Прекрасно. Счастье любит тишину и нужно беречь. Так, и совет для вас от оракула «Сад любви». У вас вышло две карты, как ни странно, да? Самосознание. О, стремящийся, я в тебя верю, ты можешь, ты сильна. На демонов не отвлекайся и трудностей не бойся. Не следуй за чужой историей. Ищи ясности, способен ты. Информация для мужчин. Сегодня не откладывай на завтра. Определись с целью и достигни ее. Вот такая информация вам от оракула «Сад любви». Сегодня откладывать не нужно на завтра. Определяйтесь с целью, чего вы хотите, и идите вперед, несмотря ни на что. И самосознание. Мне знаком сон, что снился тебе. Я плакала, когда ты о покое просила. Я взволновалась, когда ты молилась. Поднимай глаза к небу. Пойми себя, приблизив свое предназначение. Ты всегда умела наполнить себя и не испытывать одиночества. Проанализируйте свои мысли как бы со стороны. Попробуйте быть отстраненной. Не отождествляйся с этими мыслями. Здесь нужно проанализировать всю вашу ситуацию, которая происходит в вашей жизни. Вот, и вы должны принимать решения уже сегодня. Это касается сферы отношений и любви, потому что вы знаете, чего вы хотите, вам не нужно ничего ждать, ничего тянуть. Вы должны уже сегодня принимать какие-то решения. Это касается отношений и любви, потому что вы знаете, чего вы хотите. У вас на это есть сила, опыт, мудрость, вот, и вы способны сейчас поменять свою жизнь кардинально. У вас для этого все есть. Посмотрите на ту ситуацию, которая сейчас сложилась в вашей жизни как бы со стороны, проанализируйте, да, все. Вот, и вы примете правильное решение, потому что вам будут приходить те мысли, которые вам будут давать ответы на все ваши вопросы. Вот такая информация для вас. Здесь нужно принимать решения в сфере любви и отношений. Не нужно ничего бояться, верьте в себя, и у вас все получится, потому что здесь действительно, да, нужно принимать решения, и здесь не нужно очень долго ждать. Здесь не нужно откладывать то, что можно решить сегодня на завтра. Этого вам делать не рекомендуют высшие силы. Это касается сферы любви и отношений, да. Счастье стучит в вашу дверь, поэтому не тяните долго, не думайте, при решении принимайте сегодня, здесь и сейчас, не откладывая на завтра. И информация для вас от архангелов. Тоже вышло две карты, девочки. Ну вот карты гадают, информация идет. Обзор жизненного пути. Архангел Иеремил говорит вам, проанализируйте свою жизнь и постарайтесь наладить в ней все то, что утратило баланс. Девочки, карты, одни карты подтверждают, да, информация идет от высших сил, вы сами это видите, что карты дополняют друг друга, хотя разные колоды, разная информация, но карты дополняют ту тему, которую мы сейчас обсуждаем. Сфера любви и отношений. Вот, проанализируйте свою жизнь, то, что я сказала сейчас. Вот, и примите решение уже сегодня, здесь и сейчас. Здесь тянуть ничего не надо. Вы сами знаете, чего вы хотите, вы сами знаете, как вы хотите, поэтому вы примете правильное решение. И архангел Уриил говорит вам, вы знаете, что делать. Вот вам ответ на ваш вопрос, что вы сами знаете, что делать. Доверяйте своей интуиции и действуйте без промедления. То, что сказала я. Здесь нужно принимать решение сегодня, здесь и сейчас. Счастье уже стучит в вашу дверь, поэтому принимайте решение здесь и сейчас, потому что вы знаете, что делать. Здесь не нужно откладывать на завтра то, что можно решить сегодня.
И информация для вас от вашего ангела-хранителя. Да, вам тяжело, да, вам сложно принять это решение, но вы должны это сделать. Ваш ангел-хранитель вас ведет, идите за ним, слушайте себя, свою интуицию, и вы примете правильное решение. Да, тяжело, да, сложно, но решение здесь нужно принять. 18 декабря, день Венеры, день любви, карта дня для вас, счастье стучит в вашу дверь, вы услышали. Здесь вам рекомендуют высшие силы принять какое-то решение в отношениях, любовь, чувства, эмоции. Вы должны сделать правильный шаг. Что делать, вы знаете сами. Куда вам двигаться, вы знаете сами. Но вы должны это решить уже сегодня, здесь и сейчас, не откладывая на завтра. Вот такая информация, потому что здесь счастье уже стучит в вашу дверь. Решение, принимайте решение. И архангел Уриил вам сказал, что вы знаете, что делать. Доверьте своей интуиции, действуйте без промедления. И то же самое ваш ангел-хранитель говорит. Иди за мной, слушайся свою интуицию и иди за мной. Все у тебя будет хорошо. Вот такая информация по второму варианту. И кто загадал третий вариант, розовый агат. Кто вы сегодня? Вы сегодня девушки и мужчины, которые наполнены энергией страсти и любви. Здесь очень большая страсть. Вы просто горите сейчас от страсти, желаете страсти, желаете любви. Вот бесконечной какой-то страсти, потому что энергия от вас просто вот исходит, мощная энергия страсти, наполненности, энергия огня. Вот, поэтому вы сегодня чувствуете себя прекрасно, сидите уверенно на своем троне, вот, готовы к любви, к новым отношениям, к новым эмоциям. Я дополнительно еще сейчас посмотрю, потому что вы так горите сейчас огнем страсти, да, что мне кажется, что здесь у кого-то сейчас, может быть, нет отношений, и вы очень желаете какие-то новые отношения. Я сейчас еще дополню. Да, кто-то из вас сейчас одинок, не в отношениях, поэтому вы горите желанием страсти и любви, потому что хотите новых отношений. Да, здесь у кого-то был разрыв отношений, кто-то поставил точку на отношениях, поэтому вы сейчас уже горите просто желанием новой любви, новых чувств и новых эмоций. Да, у кого-то здесь произошел разрыв в отношениях по третьему варианту, и вы сейчас просто пылаете огненной страстью, да, каким-то новым свершением, новым отношением, новой любви, новые чувства. Вот, ну, вас благословляют высшие силы по третьему варианту. В принципе, вы все чувствуете интуитивно правильно, и ваша интуиция вас не подводит, потому что идет благословение от высших сил, от Богородицы. Вас, кстати, защищает Богородица. Кто-то из вас может обращаться к Богородице очень часто. Поэтому вы под защитой Богородицы. И все то, что вы чувствуете интуитивно, вы чувствуете все правильно. Вот такая вам информация от высших сил. Поэтому кому нужны новые отношения, здесь будут новые отношения, новая любовь, новые чувства. Вы это уже чувствуете в воздухе. Вот такая информация. Поэтому здесь действительно стучит счастье уже в вашу дверь. И вам хотят сейчас передать оракул Сад любви такую информацию. Обновление. Вы обновленная, вы энергично наполненные, очень наполненные. Вот, как я уже сказала, что многие из вас какие-то отношения закрыли, там поставили точку, сейчас уже готовы к новому, потому что вы обновились, да, вот все плохое ушло, и сейчас уже готовы к каким-то новым свершениям. Обновление. Лишь ты напоминаешь мне о том, что солнце восходит каждое утро. И снова я могу творить и просто жить, как нравится тебе. Лишь ты мне говоришь, то не ошибки случайности, возникшие на время. Продумай все, чего хотелось бы тебе. Удостоверься, что делаешь все необходимое для реализации этого. Остальное от тебя не зависит. Судя по той информации, что мы сейчас получили от оракула Сад любви, да, то здесь многие девушки и мужчины, которые вышли из отношений, поставили точку, и вы сейчас готовы уже идти в новое.
вот совершать какие-то новые поступки, потому что ваше обновление, да, вот что произошло с вами после каких-то не очень хороших событий в вашей жизни, да, ваша душа, ваше сердце уже требует творить, двигаться вперед, вот. Поэтому вы сейчас должны думать о себе, думать в первую очередь, чего хотите вы из этих новых отношений, которые вы ждете, да, от этой новой любви, которую вы ждете. И здесь нужно двигаться, потому что движение вам поможет быть там, где вы должны быть. Остальное от вас уже не зависит. Поэтому чувствуйте себя прекрасно, двигайтесь вперед, радуйтесь, живите, мечтайте. Вот, и все, что должно произойти у вас по судьбе, это произойдет. И встреча с любимым, с любимой, романтика, любовь, страсть и так далее. Вот об этом вам говорят сейчас оракул «Сад любви». Так, и какую информацию вам сейчас дают архангел Сандалфон? Вы сейчас будете после обновления, которое вы прошли, какие-то испытания, вы сейчас обновились, вот, вы сейчас готовы к новым каким-то событиям в вашей жизни, счастливым событиям, потому что сегодня у нас день Венеры, день любви, пятница, и именно сегодня в вашу дверь уже стучит счастье, и вы будете после всех событий негативных, которые были в вашей жизни, вы это закрыли, и сейчас будете получать Божьи дары. Об этом вам говорит архангел Сандалфон. Мы, ангелы, приносим вам дары от Создателя. Протяните руки и примите их. Вот такая вам информация, девочки. Даже покажу сейчас карту. Вот такие прекрасные дары вам сейчас несут ангелы и архангелы. И об этом вам говорит сейчас архангел Сандалфон, что вы будете сейчас принимать Божьи дары. То, что вы заслужили, действительно заслужили. После каких-то испытаний, страданий, переживаний, которые были в вашей жизни, разочарований, потери, вы это закрыли, вы обновились, вы знаете, чего вы хотите, вы готовы двигаться в новую жизнь, в новый этап, новые горизонты. Вас благословляют высшие силы на этот путь, счастливый путь вашей судьбы, и одаривать вас будут дарами, потому что вы действительно это заслужили. Поэтому по третьему варианту 18 декабря, день Венеры и любви. Карта дня для вас говорит о том, что вы будете принимать Божьи дары. Счастье стучит в вашу дверь. Мы, ангелы, приносим вам дары от Создателя. Принимайте, протяните руки, принимайте их. Прекрасный вариант. И что вам хотят сейчас еще передать? Ваши ангелы-хранители. Ваши ангелы-хранители вам говорят, что вы сейчас имеете такую мощную силу, то, что я по первой карте, да, сказала, вы насколько сейчас наполнены, сильны, вот, от вас прям такая энергия мощи исходит, да, и вот об этом сейчас говорит вам ангел-хранитель, что вы сегодня действительно сейчас уже готовы идти в новую жизнь, потому что у вас есть сила, энергия и мощь. Ангел-хранитель возле вас, он вас оберегает, защищает. И сейчас все, что вы пожелаете, да, все, что вы хотите, мечтаете, живите, радуйтесь, и вы будете получать дары от высших сил. Ваша сила, ваша мощь будет притягивать сейчас в вашу жизнь счастливые моменты, счастливые события. Те люди, которые будут встречаться на вашем пути, это не случайные люди, это люди, которые будут менять вашу жизнь, помогать вам двигаться по жизни дальше, счастливой дорогой своей судьбы. Принимайте дары, которые будут в вашу жизнь. Это будут идти дары от высших сил, это могут быть и новые люди, которые будут вам помогать по жизни, поддерживать, вести вас, потому что высшие силы, они проявляются и через людей, хороших людей, которых мы встречаем на своем пути. Поэтому будьте готовы к переменам, счастливым переменам в вашей жизни, потому что вы действительно этого достойны. И об этом вам говорит архангел Сандалфон. Мы, ангелы, приносим вам дары от Создателя сегодня, здесь и сейчас. Божьи дары, которые вы достойны, которых вы достойны. Протяните руки и принимайте их с благодарностью.
Вот такая информация сегодня для вас, дорогие мои девушки и мужчины. Вот такой прекрасный получился у нас расклад для вас. Вот такая информация замечательная от высших сил. Я очень счастлива, что вся информация для вас идет хорошая, позитивная, радостная информация, которая будет менять вашу жизнь в лучшую сторону, потому что вы действительно достойны счастливой жизни, успешной жизни. Принимайте все блага от высших сил, будьте благодарны всегда и помните, что вы достойны всего только самого лучшего. 18 декабря, День Венеры, День любви, сегодня пятница, карта дня для вас, счастье стучит в вашу дверь, каждый из вас услышал информацию для себя. Первый вариант, второй вариант и третий вариант. Принимайте всю информацию во благо, будьте здоровы и будьте счастливы. Желаю вам всем хорошего дня, хорошего настроения, мира вам и добра, и будьте благословенны. Была с вами, как всегда, с любовью ваша Любовь. Подписывайтесь на мой канал, кто еще не подписан. Подписка нужна для того, чтобы вы получали извещение от YouTube, что на моем канале выходит новое видео, которые вы можете посмотреть. Если вам интересно, вы смотрите эту тему, если вам не интересно, вы не смотрите. Подписка – это для вас старается YouTube, чтобы вы были в курсе новых событий на моем канале. Вот для чего нужна подписка. Ставьте лайки, пишите комментарии, вам это ничего не стоит абсолютно, а мне приятно, что вы умеете благодарить и что меня окружают такие хорошие люди. До новых встреч на моем канале. Будьте благословенны. До свидания.